Это наша обожаемая жар-птица. Они такие большие. Они большие. Девочки, тоже ремарка, они большие. Но вот кто-то говорит, что они большие, куда я их повешу? Они у меня висят по всей квартире. Вот любая ручка на шкафу, у меня дети, поэтому вот просто у кого внуки, кто бабушки, пожалуйста, вешайте, они двусторонние. Это столько восторга просто, что они есть.